Приветствую вас, мои маленькие и не очень любители виртуального футбола. В четверг оперативное обновление, а это означает, что новый контент уже здесь. Обновление фазы в eFootball знаменует собой старт новой кампании и вместе с ней обновление уже привычного нам контента. Поэтому сегодня предлагаю ознакомиться с ним поподробнее, потому что сегодняшнее обновление по своей сути вроде бы и неплохое, но и со своими «но». Поэтому со всем этим предлагаю разобраться. А если вам необходимо пополнить баланс ваших монеточек в eFootball, то это можно сделать на PlayRock, ведь именно там вы найдете одни из самых выгоднейших предложений для eFootball Mobile. Если же вы играете на ПК, то на PlayRock также можно пополнить свой аккаунт Steam. Также используйте мой промокод из закрепленного комментария, чтобы комиссия на пополнение упала с 9 до 5%. Приобрести монеты и все остальное на их сайте вы можете в пару кликов, и что самое главное, безопасно. Все это и не только вы сможете найти по ссылке в описании и в закрепленном комментарии. Ну так, о чем это я? Точно. С одной стороны, конечно, грустно, что календарный год подходит к своему завершению, зима, холод, все дела, но в то же время в ноябре нас ожидает последний вызов на матчи национальных сборных, после чего с ними мы не увидимся вплоть до весны, и поэтому нас ожидает последний перерыв на матчи национальных сборных, поэтому актуальная кампания посвящена как раз таки им, и ближайшие 2 недели мы будем наблюдать, по сути, основную тему с теми же самыми сборными командами. По сути, новая кампания не отличается от всех остальных по своей сути. Играем матчи, проходим клетки, получаем награды, поинты, селективные контракты, и в конце концов мы заберем один селективный контракт на одного из 4 новых шоутаймовских игроков. И стоит отметить, что в этот раз шоутаймы действительно и интересные, потому что игроки знакомые нам, модельки хорошие, ну и в принципе рейтинги для фри-то-плейных, для бесплатных шоутаймов подвезли более-менее неплохие. Некоторые из них достигают по 102 пункта, а некоторые и вовсе 103 пункта, что по своей сути является уровнем этаких слабых эпиков в тех же самых донатных наборах, когда там 2 карточки сильные и 3-я из них самая слабая. Здесь представлен Бернарду Силва со стилем креативный плеймейкер, что позволяет заигрывать его и на фланге, и как атакующего полузащитника с выверенными пасами. Присутствует относительно медленный Маркиньос, но в то же время с воздушным фортом, Робертсон с острыми навесами, и в кои-то веке вспомнили про дедулю из Ливерпуля, Хендерсона, который успел побывать и в Голландии, и в Саудовской Аравии, и вот не так давно вернулся снова в английскую премьер-лигу. Может быть, моделька у него и не самая высокая, но вроде как ноги у него достаточно длинные, примерно на одном уровне с Вейра, и я даже не шучу. Поэтому, несмотря на то, что Хендерсон вроде бы не выглядит достаточно предпочитаемым вариантом, все-таки стоит присмотреться к нему получше, учитывая, что он представлен как якорь на позиции опорника. А теперь представьте, вы восходящая звезда бразильского футбола, у вас был неудачный период в Манчестер Юнайтеде, но вы нашли свою команду, такую как Реал Бетис. Вы проводите просто фантастический матч, оформляете дубль, отдаете голевую передачу и очевидно становитесь лучшим игроком матча. Появление в команде недели вам обеспечено. И что вы получаете по итогу? Блять, ну что это за пиздец? Ну, я не понимаю, ну как вот так можно? Ну, ебать. Ну что за хуйня? Ну я просто не понимаю. Ну зачем так, блядь, издеваться над игроком? Бля. Да, по сути, карточку, которая не так уж и сильно отличается от предыдущих подобных карточек, которые были у Антони в той же самой команде недели или в паке селекции по Ла Лиге. И в принципе это одна большая проблема, которая преследует паки команда недели. Потому что подборка-то неплохая. Знакомые нам футболисты наподобие Каррероса, Салаха, того же самого Антони, Жуау Педро, но их рейтинги ничем не удивляют, они не сильнее каких-то своих предыдущих версий, и соответственно, а нужно ли крутить этот пак? Вроде бы здорово, что Салах появился, у него прекрасная моделька для фланга нападения, и еще пару-тройку частей назад он был достаточно имбовым вариантом на правом фланге нападения, но учитывая, что его рейтинг повторяется, его скиллы по сути тоже повторяются, нужна ли эта
это карточка игрокам на данный момент. Ну, если только они не создали аккаунт там месяц или два назад. То же самое касается и Антони. В чем проблема сделать ему рейтинг повыше даже с учетом буста? Нет, все те же самые 93, и с учетом буста там где-нибудь 98, ну, наверное, максимум 99. Как будто бы за такой неплохой матч Антони не заслужил рейтинга повыше. При том, что ему дали стиль атакующего полузащитника, тогда как две доступные позиции — это ППЗ и ПРН. То есть АПЗ лишь наполовину, дополнительную позицию вы ему не откроете, и с учетом стиля сможете заиграть его только на одной доступной позиции. Ну еще и физформа нестабильная. То есть это, блять, какое-то буквально издевательство над Антони, и я не понимаю почему. К слову, именно в ноябре нам обещали раскрыть все имена и фамилии легендарных футболистов, которые планировались к своему появлению в игре в качестве легенд национальных сборных. И по сути, это раскрытие, полный список мы таки получили. Мы его получили, мы узнали всех футболистов, и более того, сегодня они появились в игре. Но есть одно большое но. Во-первых, все эти футболисты доступны только в отдельных регионах и за минимальный донат. Ну, знаете, как в случае с Ван Нистелрooем и Сильвестром, которые доступны за минимальный донат на консолях и мобильных устройствах. По сути, с этими же самыми легендами такая же ситуация. Они доступны за минимальный донат в конкретных регионах. Игрок Турции доступен в турецком регионе, игрок Бразилии доступен в бразильском регионе и так далее. Но, если несмотря на всю нишевость представленных игроков, вам все-таки хочется попробовать их модельки, они доступны в одном отдельном паке. То есть, если каждый из них доступен в своих собственных регионах за минимальный донат, то также они все присутствуют в одном паке, который присутствует в соответствующей вкладке с другими наборами за 750 монет с тренерами, за 1700 монет с клубными наборами и так далее. И этот пак оценивается в 900 золотых монет, за которые вы получаете пару-тройку тренировочных поинтов, и вот сейчас обратите внимание, селективный контракт. Да, вы платите 900 золотых монет за возможность выбрать одного конкретного игрока. Причем на момент записи этого ролика данный набор доступен только на мобильных устройствах и на консолях, тогда как на ПК его нет. Учитывая, что вот этот пак за 900 монет, он доступен для всех регионов непосредственно. Но, как сообщают сами разработчики, этот пак появится в стимовской версии чуть-чуть попозже, как это было с паком с Жозе Мауриньо, когда он появился на старте на консолях и на мобилках, и намного позже на ПК. Тут такая же история. Но думаю, что об этих игроках мы поговорим как-нибудь отдельно на втором канале. К слову, пишите в комментариях, если хотите более предметного разговора о них, об их цифрах, об их модельках, кто более предпочтителен, кто менее предпочтителен, и, возможно, мы действительно затронем эту тему. К слову, то, о чем я и говорил в одном из предыдущих роликов, касающегося контента, который как раз-таки должен был появиться после обнуления фазы, а в частности пак на 200 футболистов. Такие мы получили подобный пак, то есть эпический-шоутаймовский пак, который также привязан к новому главному тренеру и его линк-апу. В частности, новый тренер за 750 монет — это Хосеп Гвардиола. Владение мячом и по всему полю — это его основные игровые стили, тогда как его линк-ап я не совсем понимаю, ибо дело в том, что он завязан на фланговых игроках, фланговых защитниках и фланговых нападающих. И суть в том, что фланговые защитники делают этакий прострел навесом или же просто навес в штрафную на этих самых фланговых нападающих. Вопрос: зачем? Много ли вы знаете фланговых нападающих, которые готовы принять подобную передачу, особенно если ее придется замыкать головой? Если только у вас на флангах не играют какие-нибудь Уэйн Руни или Пеле, которые в принципе прыгать умеют, но все равно не так уж и хорошо играют головой. Но даже и эти двое, в качестве приведенного мною примера, не работают, потому что они не соответствуют по своим стилям для этого линк-апа, а нужны вам креативные плеймейкеры и атакующие защитники. И вот как раз таки вот такие игроки у нас и появились в новом паке. В частности, это пара игроков из Баварии и из Арсенала. И пак на самом деле неоднозначный, потому что видите ли в чем дело. Лам и Рибери достаточно крутые ребята, у них крутые модельки, и в целом вот тот же Лам сам по себе, он достаточно имбовый вариант для атакующего защитника. Так и более того, у него крутые навыки, это дальний отбор мяча и острые навесы. Для флангового защитника, наверное, лучше и не придумаешь. У Рибери приятная модель,
моделька и распасовывающая, и пробить он может здорово, но в то же время мы получаем игроков от Арсенала. Например, Букайо Сака, у которого обе ноги рабочие, но в то же время почему-то вторую ногу он использует крайне редко. Но также вопрос вызывает и стиль, который ему проставили. Будучи фланговым игроком, он почему-то получает стиль креативный плеймейкер, тогда как даже полупроставленной позиции в качестве АПЗ у него недоступно. Соответственно, какой к черту креативный плеймейкер? Понятное дело, это все условности, чтобы подвязать новую версию игрока под новый линкап и выпустить его в соответствующем паке, но тогда не было бы логично выпустить вместо Сака кого-нибудь другого. А так получается, что одно смешали с другим, и получается как-то, странно что ли. Ну и в конце мы затронем номинальный пак, который обновился в связи с обновлением фазы, который посвящен спидстерам, то есть быстрым игрокам, или же скорострелам, я бы сказал, ха-ха. В общем-то, более-менее бегающие модельки, знакомые нам фамилии Ван де Вен, Вальверде и остальные, поэтому здесь, в принципе, есть на кого потратить свой селективный контракт. Жалко, что снова Адееми представлен с нестабильной физформой, Фримпонг также представлен с нестабильной физформой, но в целом, думаю, опять же, потратиться есть на кого, поэтому в какой-то веке номинальный пак снова, достаточно интересный и более-менее полезный для тех же фри-то-плейщиков. Ну и самое главное отличие новой фазы от предыдущей — это новый шоу-тайм игрок за прохождение дивизионов. Если в прошлой фазе был никому не нужный центрбэк из Брайтона, то в этот раз Дани Карвахаль. И вы не представляете, как я был, во-первых, впечатлен и как я был рад, когда я его увидел в качестве той самой награды за прохождение дивизионов. Но потом пришло горькое осознание реальности, и я очередной раз задаюсь вопросом, за что Konami так не любят Дани Карвахаля? Потому что получается, что, если я ничего не путаю, Дани Карвахаль самый слабый шоу-таймовский игрок из числа представленных в качестве награды за прохождение дивизионов. То есть даже, по-моему, центрбэк из Брайтона посильнее по основному рейтингу, чем Дани. Но при этом радует, что у него стабильная физформа, потому что в отличие от эпиков, шоу-таймы не обладают стабильной стрелкой, то есть даже при нестабильной физформе у эпиков всегда зеленая или хотя бы средняя стрелка, тогда как у шоу-таймов она по сути зависит от как раз таки проставленной физформы. И благодаря стабильной физформе у Дани Карвахаля у него будет хорошая стрелка. Ну и конечно же приятное дополнение для атакующего флангового защитника — это конечно же острые навесы. Лишними не будут, а если у вас есть, например, Дарвин Нунес какой-нибудь еще за прошлогодний новогодний пак, то вообще будет крутая связка, которая будет кошмарить каких-нибудь донатеров. В общем, здорово, что Дани Карвахаля добавили, у него прикольная моделька, и он один из тех игроков, который как будто бы играет даже выше своих скиллов, но в то же время Konami почему-то прям жестко его хейтит и не дорисовывают ему так необходимые скиллы. И вот такой вот контент ожидает нас в ближайшие 2 недели, вплоть до обновления кампании, которая, скорее всего, уже тогда будет посвящена тому же самому Рождеству, Новому году, куда большему количеству раздаваемых бесплатных эпических карточек. Поэтому нам есть ради кого играть, нам есть ради кого проходить дивизионы, и это на самом деле радует, учитывая, что предыдущую фазу было далеко не так. Тут вам и шоу-таймы национальных сборных, и шоу-тайм Дани Карвахаль, и, возможно, даже для кого-то эпики национальных сборных, если у вас проставлен необходимый регион. Поэтому да, я думаю, что сегодняшним оперативным обновлением можно быть более чем довольным. Ну а ваше же мнение, дорогие друзья, я буду ждать в комментариях под этим роликом, что думаете вы насчет всего контента и кого хотите забрать в первую очередь из числа шоу-таймовских игроков национальных сборных, ну или возможно кого-нибудь из национальных сборных эпиков вы будете забирать, если у вас опять же стоит нужный регион. Обо всем этом и не только пишите в комментариях. А я на этом с вами прощаюсь.